Приветствую, друзья! Это Роман Булыгин, моя компания «Печная грамота». И небольшой видеообзорчик получившегося готового камина. Камин из старинного царского кирпича 19 века. Готовая полочка. Полочку тоже мы сами делали, брошировали. Красиво сделано из дерева. Снизу у нас над камином клеймо, оригинальное клеймо подкова. Сверху в качестве украшения заказчик выбрал. Это оригинальный кирпич с двуглавым орлом. Это первые кирпичи госзаказа, которые выпускались по указу Петра I. То есть этому кирпичу приблизительно он 1740-50 года выпуска. Мало есть хороших кирпичей с таким клеймом, но вот мы нашли и заказчику установили. Над камином у нас телевизор. Тут выведены все возможные провода, которые только бывают. Здесь будет телевизор и так далее. Все это будет висеть, естественно. Провода проходят внутри кладки, висеть на камин, в камине, вот в этой полочке в такой импровизированной. Для того, чтобы все это прекрасно работало, внутреннее пространство камина теплоизолировано. То есть внешний кирпич не нагревается. То есть, да, так можно сделать. Можно сделать камин не только теплонакопительным, но еще теплоизоляционным, поскольку у нас на лицо должен быть красивый старинный кирпич 19 века. Труба пока закрыта, сейчас там ведутся кровельные работы, протопить я не могу, к сожалению, но, по-моему, внешний вид самого этого камина говорит сам за себя. Я вот сейчас вам его покажу со всех сторон. Вы вместе со мной можете получить абсолютное моральное и эстетическое удовольствие. Вот так, по-моему, получилось отлично. Всем удачи, спасибо, счастливо, пока.